Итак, чтобы добавить свой стиль, ну, раскраску на язык, которого нет в предустановках Notepad++, скидываем свой файлик в эту папку. Потом запускаем Notepad++, синтаксисы. Задать свой синтаксис, импортировать, находите его, открыть. Но я не буду открывать, а вы откройте. Тут будет сообщение: импортирование успешно выполнено. Закрываете. Перезапускаете Notepad. И здесь у вас появится ваши языки. Вот у меня появился nmcron и apt-key. Будет такая вот классная расцветочка.